Скверы Гагаринский и Солнечный в Чите должны отремонтировать до конца лета с учетом дождей. Об этом на совещании администрации Читы сообщил председатель комитета по градостроительной политике Александр Зудилов. С его слов, в Гагаринском сейчас уже устанавливают солнечные навесы, урны и скамейки. В Солнечном на днях должны завершить асфальтирование. После этого начнется укладка резинового покрытия. Строительством сквера Гагаринский в микрорайоне Сосновый Бор в Чите занимается ДМРСУ. Объект должен был быть готов до 15 августа. На него выделили 26 миллионов рублей. Сквер Солнечный в поселке Энтузиастов начали строить 27 апреля. На благоустройство выделили 47 миллионов рублей.